Всем привет, вы на канале Злата... Златищ Сегодня мы будем распаковывать хобочков Ладно, быстренько. Красиваем скрипки. Нет, я достану еще такие. Так, это Ну, а вам Мне даже мало. А, эти прикольные. Ладно, бусинка. еще есть такие сырочки. Должен классный прям. Так, такая пустая. Сейчас так, я посаду а я... а в нее. Такий сырок Там такие от миллиард картончиков. Бонжики у меня еще тут еще есть такая вот лапка. Лапка, я в комплект до этой лапки лапка, кстати, тоже сильно лапка. Я не хочу даже сделать полуаппетит. Вау. Это тоже прикольно стало. Такс. Вот такие великанские помпончики. Миллион причем их. Такие штучки. Лап. Хомячок, он даже прикольный, даже лапки такие типа... Вау! Где-то типа, лапка стала. Если я лапку за хомячком вот так вот перемешанненькою, чтоб лапка и хомячок с собой вот таким, собственно... Ну, не лапки, а вот таким пухнастеньким. а а так приятно получилось! видите, хомячок вот такие вот? Ну, более-менее пухнастый. А лапка вообще стала такая вот. Прикольно. Нучки вообще недорогие, уже классные. Так, собираем бомбончики. Так, такие-то унивеласички. Так, я уже собрала бомбончики. Сейчас что они не И возьму все шармики. лапка даже прикольно в шерсти. И хомячок тоже. Mm -hmm. Так. Мы, наверное, туда сходимся. Лапка и хомячок тоже. Так, положим хамстеринец. Такая бусинка и лапку положим. Ну, вот все, три мини-сквишика. Можно и сюда закинуть, но я их положу.